Ну, кто помнит добрый вспомнит, когда он финишировал там, вот, выше а, Московского МОСА, это все клубы ну, устроили, организовывал эти соревнования, когда <как>, ворота были закрыты, а, ремонтировали шлез. Значит, вспомним, мы проводили, это содержать было лет 10. Ми їх проводимо в пам'яті всіх експертів і моряків, які пішли життя в нашій пам'яті. Це змагання вже багато років започаткували дуже тут був Івгій Савченко, Олексій Колошин. Ми вже багато років, е, я особисто, і Олег Андрійович, ми естафету внесемо і проводимо ці змагання. Сегодня проводится соревнование, которое, может быть, несколько таких соревнований в мире проводится. Соревнование – то, что мы отдаем свою память всем тем, которые были рядом с нами, но ушли. Большое вам спасибо, что вы принимаете в этом участие. И я должен сказать, что эти соревнования являются показателем того, что все же важно я вам сейчас. Я еще раз хочу вам пожелать всего хорошего, самого вашего здоровья, успехов и чтобы парусный спорт вас и нас всех объединял. 1996 урока была кровиком нашей Великой Федерации Украины. Ну что сказать, это прекрасная регата, прекрасная традиция. В общем-то. Очень хорошо, что мы ежегодно эту традицию поддерживаем. Спасибо всем спонсорам и организаторам, которые организовывают и проводят это. Вечная память тем, кто был с нами, тот, кто развивал с нами парусный спорт, участвовал в соревнованиях, прикладывал свои усилия для становления этого прекрасного спорта в нашей молодой державе. Вот. Всем хочу пожелать успешных стартов и прекрасных финишов молодым, о том, что никогда нельзя, надо всегда смотреть вперед, но не забывать, что нужно иногда оборачиваться назад, смотреть по сторонам. Так что с вам счастливого старта, мы рады вас приветствовать, всего хорошего, хорошего дня. Thank you. то ушли тучки, да, или собирается кругом? Нет, здесь-то и нету так. Чуть-чуть.